Эта история началась не в секретной лаборатории, а в запыленной котельной муниципальной электростанции города Томас, штат Оклахома. Шел 1912 год. Фрэнк Кенвуд, обычный рабочий, чьи руки каждое утро покрывались слоем угольной пыли, даже не подозревал, что через мгновение он станет свидетелем события, которое перечеркнет все учебники геологии на планете. Перед ним лежала огромная глыба антрацита, самого твердого угля, добытого из глубоких шахт Уилбертона. Этот кусок черного золота ждал своего часа в недрах Земли сотни миллионов лет, спрессованный колоссальным давлением тектонических плит. Фрэнк замахнулся тяжелой кувалдой, чтобы разбить монолит для загрузки в топку. Удар! Треск! Уголь раскололся надвое, и из самой сердцевины камня на бетонный пол с характерным металлическим звоном вывалился предмет. Кенвуд замер. В облаке угольной пыли лежал небольшой железный котелок. Обычный бытовой прибор с литыми ножками и изогнутой ручкой. Но ужас ситуации заключался в том, что он находился внутри цельного, неповрежденного куска угля. Рабочие сбежались на шум. Они смотрели на котелок так, словно это была живая змея. Но самое важное доказательство ждало их на половинках расколотого угля. Там остался четкий, зеркально чистый отпечаток внешних стенок сосуда, его ножек и ободка. Это не была случайность. Уголь был монолитным, без трещин. Котелок был буквально вплавлен в породу. Фрэнк Кенвуд составил письменное свидетельство под присягой, которое позже подтвердили все его коллеги. Но когда новость дошла до академических кругов, вместо восторга последовало ледяное молчание. Артефакт заставлял признать невозможное. Кто-то пользовался металлической посудой в эпоху, когда на Земле еще не было даже зачатков человечества. Согласно официальной науке, пласты угля в Оклахоме относятся к каменноугольному периоду – карбону. Это 300 миллионов лет назад. В это время по планете бродили лишь гигантские земноводные, а в небе кружили стрекозы с размахом крыльев в 70 сантиметров. Никаких приматов, никаких людей, только бесконечные леса из гигантских хвощей. Так откуда в этом доисторическом лесу взялся котелок, отлитый по всем правилам металлургии? Находка Кенвуда стала неудобным фактом, который десятилетиями пытались высмеять или спрятать в архивах, лишь бы не пересматривать основы истории. Давайте включим логику инженера. Железо – это не самородок. Чтобы создать даже такой предмет, нужен полный производственный цикл. Нужно добыть руду, построить печь, достичь температуры в 1500 градусов. Нужно обладать знаниями о химии и литейных формах. Это инфраструктура, которая существовала 300 миллионов лет назад. Анализ состава металла показал, что это сложный сплав с компонентами, предотвращающими коррозию в агрессивной среде древних болот. Но самое поразительное – механизм попадания в уголь. Процесс углеобразования занимает миллионы лет. Сначала растения превращаются в торф, затем в бурый уголь, и только потом в антрацит. Чтобы котелок оказался в центре монолита, он должен был упасть в вязкую массу древнего торфяника именно тогда, 300 миллионов лет назад. Традиционная наука утверждает, что котелок мог упасть в шахту позже, но наличие негативного отпечатка в самой породе разбивает эту теорию. Такой отпечаток возможен только в том случае, если порода формировалась непосредственно вокруг предмета. Версия об ануннаках дает единственное логичное объяснение. Земля для них была ресурсной базой. Вполне вероятно, что 300 миллионов лет назад здесь работала одна из первых геологических партий тех, кто пришел с небес. Они обустраивали быт и иногда теряли элементарные вещи. Для нас этот котелок – загадка тысячелетия. Для ануннака – просто забытая вещь, оставленная на берегу болота во время пересменки. Мы смотрим на этот кусок железа и видим тень цивилизации, которая хозяйничала на Земле за сотни миллионов лет до нас. И если простой котелок смог выжить в недрах планеты, то какие еще более сложные механизмы скрыты под нашими ногами? В глубоких джунглях Колумбии, среди руин, которые официальная археология не может датировать, был найден предмет, ставящий в тупик НАСА и крупнейшие генетические лаборатории мира. Это генетический диск. Его диаметр составляет около 27 сантиметров. Он выполнен из глубокого матово-черного камня под названием лидит. Лидит – материал уникальный. По своей твердости он сопоставим с гранитом, но обладает невероятно хрупкой, слоистой структурой, напоминающей стекло.
Сегодня, используя самые современные лазерные резцы, мастера-ювелиры отказываются работать с лидитом, потому что одно неверное движение превращает его в пыль. Но неизвестные создатели диска смогли не просто обработать его, а нанести на обе стороны сложнейшую рельефную резьбу с детализацией, которая поражает воображение. Профессор Хайме Гутьеррес Лего, обнаруживший этот артефакт, сначала не поверил своим глазам. На диске изображены биологические процессы, которые человечество смогло увидеть и описать только в 20 веке, после изобретения мощных электронных микроскопов. Здесь, в камне, застыли стадии развития человеческого эмбриона. Вы можете четко различить мужские сперматозоиды с длинными хвостами, яйцеклетку в момент оплодотворения, деления клеток и формирования плода. Есть даже изображения, показывающие развитие лягушки от икринки до взрослой особи. Но как? 600, 1000 или даже 5000 лет назад у обитателей Южной Америки не могло быть оптики. Чтобы увидеть сперматозоид, нужно увеличение как минимум в 300 раз. Чтобы понять механику оплодотворения, нужны знания цитологии. Официальная наука пытается назвать диск культовым объектом, но детализация слишком точна, чтобы быть случайным совпадением. Каждая линия, каждый изгиб хвоста сперматозоида соответствует биологической реальности. Генетический диск – это не просто украшение, это застывший в камне архив знаний. Послание, написанное на языке биологии, который мы только начали расшифровывать. Технический анализ генетического диска вскрывает еще более пугающие факты. Во-первых, это способ нанесения рисунка. На лидите невозможно вырезать такие детали зубилом. Камень просто расколется. Исследователи предполагают, что здесь применялась технология, напоминающая современное литье или химическое травление. Создается впечатление, что поверхность камня была размягчена до состояния пластилина, после чего на нее был наложен штамп с матрицей рисунка. Это в точности совпадает с легендами о жидком камне, которые мы встречали в Саксайоамане. Во-вторых, содержание диска выходит за рамки простого наблюдения. На нем изображены странные, чужие фигуры с крупными головами и миндалевидными глазами, которые держат на руках человеческих младенцев. В контексте теории об ануннаках генетический диск – это наглядное пособие по созданию Homo sapiens. Мы знаем из шумерских текстов, что Энки и Нинхурсак проводили генетические эксперименты, скрещивая свои гены с генами земных гоминидов. Диск в Колумбии – это, по сути, страница из их лабораторного журнала. Обратите внимание на точность. Оплодотворенная яйцеклетка изображена с характерным изменением оболочки. Это не примитивное искусство, это инфографика. Зачем ануннакам оставлять такие знания в джунглях? Возможно, Южная Америка была одним из крупнейших биоинженерных центров. Лидит был выбран не случайно. Этот камень практически вечен. Это жесткий диск древности, рассчитанный на миллионы лет хранения. Мы смотрим на этот артефакт и понимаем, перед нами доказательство существования цивилизации, которая видела невидимое. Они знали устройство клетки и структуру ДНК задолго до того, как мы научились строить паровые двигатели. Генетический диск – это зеркало, в котором отражаются наши создатели, оставившие нам свои чертежи в вечном черном камне. Мы – результат сложнейшего инженерного процесса. И этот диск – наше свидетельство о рождении, выданное теми, кто пришел со звезд. В 1991 году на берегах небольших рек Нарада, Кажим и Балбанью, затерянных в суровых предгорьях приполярного Урала, работали артели золотоискателей. Они промывали породу в поисках драгоценного металла, поднимая грунт с глубины от 3 до 12 метров. Но вместо золотых самородков на дне промывочных лотков начали оседать странные объекты. Золотоискатели, привыкшие видеть все, от костей мамонтов до древних монет, застыли в недоумении. Перед ними были тысячи крошечных металлических пружинок. Одни были размером в 3 сантиметра, другие настолько малы, что их едва улавливал человеческий глаз. Находки были переданы в институты Сыктывкара, Москвы и Санкт-Петербурга. Первые же анализы вызвали у ученых состояние, близкое к панике. Геологическая экспертиза установила, что слои почвы, в которых были найдены спирали, относятся к верхнему плейстоцену. Это означает, что они попали в Землю от 100 до 300 тысяч лет назад.
В это время по земле бродили неандертальцы, вооруженные примитивными каменными скребками. Они едва осваивали огонь и не имели даже намека на металлургию. Но пружинки были выполнены из металлов, которые требуют технологий 21 века. Самые мои крупные детали состояли из чистой меди, но микроскопические спирали были сделаны из вольфрама и молибдена. Вольфрам – один из самых тугоплавких металлов во Вселенной. Его температура плавления превышает 3400 градусов Цельсия. Сегодня мы используем его в нитях накаливания лампочек и в обшивке космических кораблей. Найти такие детали в пластах Земли возрастом в 300 тысяч лет – это все равно, что обнаружить исправный смартфон в пасти тираннозавра. Официальная наука пыталась списать это на мусор от ракет, запущенных с Плесецка. Но была одна проблема. Детали находились на глубине 12 метров в плотно спрессованном, нетронутом грунте. Никакая современная деталь не могла просочиться сквозь такой слой. Давайте заглянем в окуляр микроскопа. При увеличении в 1000 раз становится ясно – это не случайные завитки металла, это прецизионные изделия. Каждая спираль имеет идеальный шаг резьбы, а некоторые детали снабжены крошечными отверстиями и пазами. Соотношение сторон соответствует принципам золотого сечения, которые применяются в современной антенной технике. Более того, вольфрамовые нити имеют структуру, характерную для вытяжки металла через фильеры, инструмент, который требует огромного давления и точности. С точки зрения теории аннунаков, Уральские горы всегда были зоной особого интереса. Это один из старейших горных хребтов планеты, богатый редкими металлами. Но зачем аннунакам оставлять здесь тысячи микроскопических пружинок? Ответ кроется в их назначении. Это компоненты для микроэлектроники, датчиков давления или систем навигации. То, что нашли на реке Нарада, это не склад, это обломки, техногенный след масштабного крушения или планового демонтажа какого-то грандиозного объекта. Возможно, это был автоматический зонд-разведчик или части навигационных маяков, которые аннунаки расставили по всей планете для ориентации своих космических кораблей ШЭМ. Обратите внимание на состав. Вольфрам и молибден не ржавеют. Они способны сохранять свои свойства миллионы лет. Это идеальные материалы для межпланетных миссий. Пока официальные археологи пытаются доказать, что это природное образование, физики разводят руками. Природа не умеет вытягивать вольфрамовую проволоку толщиной в несколько микронов и закручивать ее в идеальную спираль. Уральские наноспирали – это приговор теории эволюции. Мы – лишь вторые или даже третьи обитатели этой планеты, которые пытаются освоить высокие технологии. А истинные хозяева оставили свои запчасти глубоко в земле, как напоминание о том, что когда-то здесь кипела жизнь космического масштаба. В 1850 году легендарный археолог сэр Остин Генри Лейерд проводил раскопки в руинах Нимруда, одной из столиц Великой Ассирийской империи. В северо-западном дворце царя Ашшурнацерапола II среди гигантских крылатых быков и клинописных табличек Лейерд обнаружил предмет, который на первый взгляд показался простым украшением. Это был плоско-выпуклый диск из идеально прозрачного горного хрусталя весом около 10 граммов. Но когда археолог очистил его от пыли веков и поднес к тексту, буквы внезапно увеличились в размерах, став четкими и яркими. Возраст находки составил 3000 лет. Официальная история оптики утверждает, что первые качественные линзы появились только в 16 веке нашей эры, а телескоп был изобретен Галилеем в 1609 году. Но линза Нимруда – это не природный кристалл. Она имеет четко выраженный фокус и была обработана на станке, который обеспечил почти идеальную кривизну поверхности. Итальянский профессор Джованни Петтинато выдвинул шокирующую теорию. Эта линза была частью древнего телескопа. Эта версия объясняет необъяснимое. Ассирийские астрономы обладали феноменальными знаниями о космосе. В их текстах упоминается, что Сатурн окружен кольцом из змей, а Юпитер имеет спутники, которые сопровождают Бога. Увидеть кольца Сатурна или спутники Юпитера невооруженным глазом физически невозможно. Для этого нужен как минимум 7-кратный зум. Линза из Нимруда обладает именно такими характеристиками.
Если 3000 лет назад на вершинах зиккуратов стояли оптические приборы, значит, вся наша история развития науки – это попытка заново изобрести то, что было забыто. Линза Немруда – это глаз богов, оставленный нам как упрек в нашей слепоте. Давайте разберем линзу Немруда как инженерный объект. Это не просто стекло. Чтобы выточить из хрусталя линзу с заданным фокусным расстоянием в 110 мм, нужны расчеты. У линзы есть плоские грани на ободке, точки крепления в металлическую оправу. Это типичный элемент оптической схемы. Микроскопические царапины показывают, что линзу полировали с применением абразивов, которые сегодня используются в высокоточной промышленности. В контексте присутствия ануннаков линза обретает новый смысл. Для тех, кто пришел с небес, наблюдение за звездами было навигационной необходимостью. Они передали жрецам часть своих технологий, чтобы те могли следить за движением планеты пересечения – Нибиру. Телескопы древности не были громоздкими трубами. Это были компактные устройства на основе кристаллов, способные работать в инфракрасном спектре. Возможно, это был способ синхронизации. Каждые 3600 лет их родной мир приближается к Земле, и древние обсерватории должны были зафиксировать этот момент с идеальной точностью. Сегодня линза Немруда хранится в Британском музее, и официальное описание скромно называет ее декоративной вставкой для мебели. Но любой оптик скажет – это инструмент для работы со светом. Мы смотрим в этот кристалл и видим тень цивилизации, которая знала о Вселенной гораздо больше, чем мы можем себе представить. В отдаленном и безжизненном районе китайской провинции Цинхай на вершине горы Байгум находится объект, который ставит в тупик даже самых смелых археологов. Здесь, на высоте почти 3000 метров, среди суровых скал и соленых озер, обнаружена разветвленная сеть металлических труб. Впервые о них заговорили в конце 20 века, когда группа американских исследователей наткнулась на странные пещеры. Из стен и потолка этих пещер выходили полые железные конструкции диаметром от 10 до 40 сантиметров. Они не были приставлены к скале, они были буквально вмурованы в нее, проходя сквозь толщу камня на десятки метров. Самое поразительное открылось снаружи. На берегу близлежащего соленого озера Тассом и прямо на его дне также были найдены сотни таких труб. Одни из них уходят вертикально в землю, другие тянутся вдоль береговой линии. Результаты химического анализа в Китайском институте металлургии вызвали шок. Трубы на 80% состоят из железа, но содержат необычно высокий процент диоксида кремния и оксида кальция. Это типичный состав для промышленной плавки, но возраст этих изделий составляет не менее 50 тысяч лет. В то время, согласно учебникам, по территории Китая бродили первобытные люди, чей технологический предел – это обработка палки и кремниевого наконечника. О добыче руды и прокладке трубопроводов не могло быть и речи. Официальная наука попыталась объяснить это окаменевшими корнями деревьев. Но минералы не могут образовать идеальное полое кольцо из чистого железа с одинаковой толщиной стенок. Трубы Байгум – это не каприз природы. Это инженерная система, созданная для перекачки жидкостей или газов в промышленных масштабах. Давайте проанализируем локацию. Гора Байгун находится в сейсмически активной зоне с уникальным составом почв и близостью к соленым озерам. С точки зрения современной химии, такая комбинация идеальна для проведения электролиза или добычи редких элементов из воды. Трубы Байгун – это остатки древнего гидрометаллургического комплекса. То, что мы видим сегодня, лишь верхушка айсберга, уцелевшие фрагменты системы охлаждения или подачи реагентов. В текстах об ануннаках часто упоминается, что их главной целью на Земле была добыча ресурсов. Золото, медь, редкоземельные металлы – все это требовало колоссальных энергозатрат. Гора Байгум была идеальным местом для такого завода. Трубы, уходящие в озеро, могли забирать воду, богатую минералами, а те, что вмурованы в скалы, служили теплообменниками, используя естественную температуру земных недр. Почему они вмурованы в камень? Это лучший способ защиты от вибраций и давления. Ануннаки не строили временные лагеря, они создавали инфраструктуру, рассчитанную на тысячелетия эксплуатации. Факт наличия диоксида кремния говорит о том, что трубы изготавливались методом центробежного литья прямо на месте.
Это был высокотехнологичный конвейер, работавший в автоматическом режиме. Мы разобрали 5 артефактов – котелок, генетический диск, наноспирали, линзу и трубы. Каждый из них по отдельности – загадка, но вместе они складываются в единую картину. Земля никогда не была пустой. Она была огромной строительной площадкой, лабораторией и заводом для цивилизации, которая превосходила нас во всем. Мы лишь наследники, которые живут среди руин великих машин. И трубы Байгун, медленно превращающиеся в пыль на вершине китайских гор, продолжают качать невидимую энергию прошлого, напоминая нам, истинная история человечества гораздо глубже и сложнее, чем нам разрешают знать. Подписывайтесь на Science Spark, чтобы вместе с нами находить обломки этой истины по всей планете.